Твои отношения важнее успеха твоего. Когда мы начинаем думать, что успех важнее, чем отношения, знаете, что происходит? Возгоржусь. И когда я уже горжусь, знаете, что происходит потом? Эта гордость разрушает меня. Поэтому то, что я успешен, это еще не значит, что я должен ходить в голове все. Это еще не обозначает, что я уже, значит, какой-то недоступный. Не. Мои отношения важнее. Поэтому всегда Библия подчеркивает больше характера, чем дара. Характера, чем помазания. Характера, чем успеха. Отношения, характер важнее, чем сам успех. Поэтому Библия больше говорит, почему Бог и Библия везде подчеркивается больше характера, больше отношения, чем сам успех или достижение, или помазание. Почему важнее, получается, отношения, важнее характер человека, чем его достижение Библии. Почему так? Потому что успех – это всего лишь факт. Один факт в жизни, одна остановка большой дороги путешествия. Всего лишь одна остановка. Обстановка. Метроный или автобусный. А у тебя ты еще далеко едешь. Поэтому, если ты возгордишься, ты доехал до следующей остановки, ты не доедешь просто до следующей опять, значит. Да, если ты уже приехал, значит, ты все, доехал. Ты не доедешь, потому что ты уже приехал заранее. Так что Бог поэтому подчеркивает больше характера, чем самого успеха или достижения. Поэтому все приводит к тому, что твои отношения важнее, чем факт. Важнее факта. Потому что мы все стремимся к успеху, я хотим быть успешными пасторами, я хочу быть большой пастор тысячной церкви. И потому что это стало самоцель, я уже стал пастор тысячной церкви, я уже стал маленьким королем. Попробуй подойди ко мне. Кто ты такой, чтобы меня Сандей назвать? Кто ты такой, чтобы мне на ты вообще-то? Кто ты такой, чтобы вообще со мной приветствоваться? Я серьезный мужик. И Бог начинает говорить, уберись отсюда, дорогой, наел свое мясо. Запел свою песенку. Да, отношения важнее успеха. Я ищу для сестер, знаешь, как это мне более корректно это выразить. Отношения, характер важнее внешности. Поэтому если ты не двухметровая нога, если у тебя нет двухметровой ноги, это не обозначает, что ты некрасивая. И если ты не длинная или не высокая, это не обозначает, что ты хуже кого-то. Потому что мы этого не знаем. Не позволяем миру бить нам голову, просто загонять нас в какие-то, Но наши девушки, ты не узнаешь их. Они ходят в какие-то самые, я даже не пойму, где нога, где одежда. Они хотят записать себе, чтобы они вписывались в требования у мира сего. Но это же себе не изменить все равно. Ты не такая, как ты есть, все равно, ты же внутри знаешь. Отношения важнее внешности. Как ты себя воспринимаешь? Как ты сам себя воспринимаешь? Твое отношение к самому себе. Какое отношение ты имеешь к окружающим? Себе, своему телу, твоей фигуре, твоей внешности. Оно важнее, чем то, как другие, чем то, как люди считают, что ты должен. Но все эти доктрины, допустим, почему я похудел? Потому что я хочу сохранить себе сердце здоровое. Для здоровья хорошо. Но девушки, многие из них худеют не даже не за здоровье, а просто потому что так модно считается. Потому что они хотят писаться как мир. И они загоняют себя в такой угол. И некоторые из них не получится, потому что у них другие кости. И они это не учитывают. Они хотят все равно себя бомбить. Но зачем вам? Воспринимайте себя правильно. Свои отношения важнее, чем даже восприятие других. Аминь? Или я обидел кого-то? Также наши отношения, характер, важнее дарования наши. Дарования. Твои отношения также важнее твоей позиции. Так что самое главное, за что мы должны смотреть, чтобы быть счастливым. Потому что твое отношение к жизни определяет твое счастье. Твое отношение к жизни определяет, ты разрушаешь другие или ты создаешь их. И твое отношение определяет, ты создаешь себя или разрушаешь себя. Потому что оно такое важное. Нам нужно приобрести Божье разумение, Божье понятие о жизни, чтобы поверить в это, принести это разумение к себе. И это позволит нам иметь правильное всегда
отношения, реакции во все случаи жизни. Господь, помоги нам. Помоги мне. Разумение, твое разумение о жизни определяет твои отношения. Говорите с Богом о двух вещах. О вашем разумении и о ваших отношениях. Ты не хуже никого, что Бог говорит об этом. Самое главное, что Бог думает об этом, что Бог думает о тебе. Какое твое разумение? Даже если ты загрешил, даже если ты ошибся когда-нибудь, когда-то, или даже ты что-то делал неправильно, Бог сказал, я тебя простил, и уже не важно, кто знал, что ты курил когда-то, или кто знал, что ты кололся когда-то. Все, Бог тебе уже принимает. Вот это разумение, которое у тебя должно быть. Я принят Богом, все. Я прощен Богом. Бог меня избрал, Он меня употребляет. Это мое разумение. Какое твое разумение о жизни? Твое разумение определяет твои отношения к жизни, а твои отношения определяет, решает, если ты созидаешь или ты разрушаешь себя и других вокруг себя. Сын мой, внимай словам моим, храни его в сердце твоем. Не уходи от него, чтобы она научила тебе разумению. Бог хочет, чтобы у нас было разумение, не просто информации. Сегодня мы много информации слышали. Сейчас мы много знаний получили. Но станет ли это разумение для тебя? Скажи Богу, чтобы Он помог тебе, чтобы ты мог размышлять над этой информацией, которую мы слышали, над этим словом, которое мы слышали, над этим знанием, которое мы приобрели сегодня, чтобы Бог тебе помог, чтобы она стала разумением твоей жизни. Чтобы в течение дня завтра, до вечера завтра, чтобы мы могли размышлять над этим. Чтобы мы могли думать об этом. Чтобы мы могли жить этим. Чтобы она могла сохраниться и удержаться в нас. Чтобы она могла определять наши поступки. Тогда мы будем поступать благоразумно. Тогда мы будем поступать благоразумно. Наше разумение определит наши поступки. Разумение определяет твои поступки. Когда что-то плохое происходит вокруг тебя, какое твое отношение, какие твои поступки, какая твоя реакция, как ты реагируешь на успех твой, на твою неудачу, на твое прошлое, на твое образование, на твои деньги, или на отсутствие денег, или на отсутствие образования, на обстоятельства, которые вокруг тебя происходят. Отношения важнее фактор. Однако ты не сможешь ничего с тобой поделать. Самим собой ты ничего не поделаешь, если прежде всего ты не примешь разумение Божие, Божье понятие. И когда Божье понятие станет твоим разумением, тогда ты всегда можешь поступать правильно, реагировать правильно и иметь правильные отношения, благоразумные отношения во всем деле. Не примите это слово как очередную проповедь. Живите этим. Размышляйте над этим. Позвольте это стать разумением для вас. Слишком много информации ходит, но сколько из них становится разумением? Вот наша проблема с вами. Сколько из них становится разумением? Станет ли это разумением для тебя или очередной информацией? О, помоги нам, Господь. Открой твою душу. Сохрани его сюда, пусти его сюда. Переворачивай это дело. Размышляй над этим. Разумение и отношения. Разумение и твои реакции на все события. В чем ты веришь, в чем ты убежден. Что Бог думает об этой ситуации. Прими его мнение, прими его слово. И переваривай это. Пускай это станет разумением для тебя. И оно станет силой, которая будет тебя побуждать, то есть поощрять и тебя утверждать по жизни. И ты всегда будешь счастливым. Поэтому я никогда не буду в депрессии больше. У меня не может быть депрессии. Я понял ключ. Разумение на месте. Правильное разумение на месте. Божье разумение на месте. Все. Мы не жалуемся на жизнь больше. Мы не плачем, мы не ропщим Боже, благодаря Божье разумение. И мы всегда знаем, что мы проходим через все. Мы победители во всех ситуациях, благодаря разумению. Мы не уходим от лица фараона и говорим, о Господи, зачем ты меня послал вообще по фараону? Мы полны верой, мы полны уверенностью, мы полны убежденностью. Будет, как нам сказано. Слава тебе, Господь.